Хорошо, я начинаю рассказывать первую сказку. Сказка называется «Сюнка Буча». Мэнлана Коу «Сюнка Буча». Старуха Сюнка. Сюнка, сюнка, буча, буза, вазаримаси, нярмо, нярмо, няна, вике, векля, кураганюме, нюминга, язибюле, мюлунго, декел. И вот однажды старуха Сюнка молвила. Когда-то, 3 года назад, ушел мой сын, ростом с большой палец. Надо же, наверное, идти его искать. Юнко, юнка, буча, юнко, юнка, нандо, анда, нинго, зазе, зазюрбана, юнко, юнка, нандо, анда, ябсуназо, азаболы. И вот старуха Сюнка запрягла себя в свои санки, подобные чуму, накинула на себя свой ремень, свой Сюнка, и побежала. Бежит так быстро, что метель сзади на нартах поднимается. Сюнко, юнка, буча, зазе, зазюрбана, нерно, нерно, няно, нарко, нарко, елинг, умарне, варне, цвазе, нарко, нарко, елинг, умудом, умудом, деду, конга, бадо, вазаре, мази, юнко, юнка, давон, это не гиву, не билле, вильна, ну, вот, дивэ, дивэ, я на дирагане, а не мду ямонга. И вот побежала старуха Сюнка, и смотрит впереди нее, стоит великан Парнец со своей растрепанной головой. И заслоняет свет солнца, и вглядывается вдаль, в сторону красного большого солнца, и говорит: «Вот, старуха Сюнка побежала по нашей тундре, вот поэтому-то во всем мире люди стали, или даже духи, стали плохо добывать себе еду, еды стало меньше». Сюнко, барне, барне, сова, заебазо, вазарема, сюнко, юнка, нам, сюнко, юнка, дал, манне, маннюку. И вот этот великан Парнец говорит: «Ну, старуха Сюнка, бабушка Сюнка, давай я тебе помогу. Буду таскать твои сани, подобные чуму». Сюнку, мой барне, барне, сова, заебазо, сюнко, юнка, бодерам, якно, якно, дяхана, задо, задо, веда, данге, о, не вода, сане, юнко, юнка, буча, бодо, бодерим, асим, гэм, говор, черко, да, динге, динге, рюй. И вот великан Парнец закинул на свою шею постромок Сюнка, и вот слетела его голова, и брызнула кровь в разные стороны. А старуха Сюнка говорит: «Вот, надо же было встретить отвлекающего меня от цели, от моего пути», и отправилась дальше. Сюнко, сюнка, буча, сюнко, юнка, бодер, ты икно, икно, дям, назадо, заду, да, да, сюрбана, сюнко, юнка, нандо, анда, ябсуназо, азаболы. И вот старуха Сюнка побежала, запрягши свою собственную нарту, подобную чуму. Так бежит, что метель поднимается сзади санок. Сюнко, сюнка, буча, да, да, это зюрмана, нерно, нерно, няна, сезо, сезо, веса, ингарко, арка, я лингал, мудом, мудом, деду, конга, бадо, зарема, сюнко, сюнка, да, он, это, он, это, нинги, нинги, уни, билле, билле, там, он, зива, зива, я на терга, лё, алим, ну, я, мол, на. И вот бежит старуха Сюнка с метелью сзади и смотрит впереди, стоит лесной дух с растрепанной головой. Сесавей – это такой, ну, можно сказать, лесной дух, дух, обитающий на краю леса, и он покрыт весь мхом. Вот. Се – это такой мшистость. И вот говорит великан Сесавей: «Ну вот, опять старуха Сюнка по нашему миру большому побежала. Поэтому-то и во всем мире духи плохо рыбу добывать стали, рыбу мало стало». Сюнко, юнка, буча, юнко, юнка, нам, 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 маннюко, сезо, сезо, вазе, вазо, вазре, мази, юнко, юнка, бодерам, якно, якно, дям, назадо, задо, вода, данге, во, не вода, саней. Сэро, сэр, цурани, бою, вэй, заняны. И вот великан Сесавей накинул на свою шею постромок Сюнка, и слетела его голова, а кровь его брызнула на белый снег.
Юнко, юнко, буче было, вызрем масим гейм, говорчир куда деньги, деньги, вы юнко, юнко, нандо, андани, вот они, ганчур в ним. И вот старуха Сюнка говорит, надо же было ему на моем пути попасться и отвлекать меня. Вот пусть и лежит. И запрягла она снова свои санки, подобную чуму, и побежала дальше. Сюнко, юнко, буче было, мотазе, да, зюрмана, юнко, юнко, нандо, анда, япсонадо, ада, был. Не зарю, не рим зир пота не рей, не рна не ана вике, вика ля кура сюну сюду бел везем били, били не мгуда. И вот бежит старуха Сюнка, сзади метель поднимается, смотрит впереди ее сын, ростом с большой палец, дерется с огромным великаном. Сюнко, сюнко, будь куча, дюре, дюре, себя да вике, вика ля кура варе, варе, рангае. Юнко, юнко, буче, мой тазе, тазе, руба на бике, викля курам бедо, вудай, ван, тазе, тазе, ну ты. И вот бежит старуха Сюнка и кричит своему сыну, ростом с большой палец, ну держись, пикча курга, мальчик, ростом с большой палец, скоро я прибегу. Сюнко, сюнко, буче, бедо, вудай, маси, сюнку, пике, викля кура, сюне, сюнка, ня, варе, варе, рнее. И приблизившись, старуха кричит своему сыну, мальчик с ростом за большой палец, беги к своим санкам, подобным чуму. Сюнко, сюнка, буча, мазю, дебил, дебил, сэм, зато, не маза, заде, зато, бел, мать, мазила, зила, уелим, будем, будем, бедна. И вот старуха Сюнка схватила великана за самое сильное, за самую сильную часть. И вот стали они драться. Дерутся они ровно 7 дней. Сивай, сивай, я любой, я лё, я ли я бана, си, сити, сити, сироте, да, юре, юромян, ты, сюромо, юромам беру на ямы, ям, да, на один сивай, сиву, да, рем, да, си, иди. И вот, пока они дрались, ровно 7 дней, они натоптали вокруг так, будто десятитысячное стадо здесь кружилось, и пробили 7 слоев вечной мерзлоты вниз. Янгэ, янгэ, льня, сюнко, юнко, буче, дюре, дюре, сипа, да, бузо, бузыря, маси, маси, дубю, сэм, дюо, я, не, да, не, рня, не, вэй, не, унгэ, дарангу, да, не, рня, ngadя, ядр, тэ, ngалико, ngалико, юнгое. И вот из-под земли старуха Сюнка крикнула, сколько было сил. Я великана огромного, страшного, на верхнюю землю больше не пущу, да и будет так, что по всей земле не будут ходить на глазах людей страшные злые духи. Таволокова. И вот сказки конец. Вот таким вот образом старуха Сюнка победила всех злых духов.